Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем делать кормушку для птиц из бутылки для воды. Как мы будем это делать? Сначала мы снимаем этикетку. Она нам не нужна. Берем ножик, который у нас выдвигается, и режем окошечко. Можно вот такой вот прямоугольничек вырезать, если вы хотите, чтобы птички вот так вот залетали. А если хотите, чтобы был выступ, то тогда делайте выступ. Никто вам не мешает. Или можете просто вот здесь вот сделать выступ. Ну, чтобы как бы дверка. Я сделаю дверку. Оп. Можно сделать пошире. У меня будет двойная дверь. Такая вот. Это подставочка, чтобы птичка садилась. А вот эта дверка. Ну вот. Все готово. Теперь мы делаем здесь вот дырочки. Оп. Берем нитку. И просовываем. Мне надо сделать отверстие чуть побольше. Так что оп-оп-оп. Открываем крышку и выуживаем нитку. Пока что вот так ее оставляем. Потом делаем с другой стороны тоже отверстие. Вот так. Теперь ниточку сюда. Постараемся ее туда воткнуть. Если не получается, то я, пожалуй, сделаю отверстие вот побольше, чтобы лучше проходило. Опускаем. Готово. Здесь. Теперь попробуем. Получилось. Теперь вот так вот. Делаем вот так вот. Чтобы половинка здесь, половинка здесь.
Готово. Можем теперь завязать узел. Оп, кормушка готова. Закручиваем крышечку, насыпаем семечки и идем на улицу вешать. Ну и покажу, как вешать. Смотрите, чтобы кормушка не слетела. Вот так вот вешать ее неправильно. Надо вешать вплотную, чтобы никуда не улетело ничего. Ну, а наш видеоролик подходит к концу, так что я прощаюсь с вами. Пока!